Ми продовжуємо зустрічати гостей у нашій студії. Сьогодні це я думаю, що ви вже знаєте просто Дмитро Колісниченко. До речі, він сьогодні в образі гром... голови громадської організації Сучасна територія здоров'я і більше того, Світлана також у нас сьогодні, яка співорганізатор, якщо можна сказати, громадської організації Сучасна Територія здоров'я. Доброго вам ранку, і ми з вами обов'язково поговоримо про той проєкт, за яким ви до нас прийшли. Але я хочу задати Світлані одне таке питання. Був творчий вечір. Ми знаємо, ви приходили до. у нас в гости, рассказывали да. про него. Отбылся он, кажется, 6-го вересня, да, насколько я помню? Да. Как да. он пришел? На позитиве. Uh -huh. Очень приятно, что пришли люди, которые захотели послушать мое творчество, и более того, откликнулись. Самое интересное, для меня большой отклик, когда люди, им говоришь «до свидания», uh -huh. а мы все сидим, продолжаем uh -huh. беседы. Очень приятно было с вами проводить вечер. И все остается, и продолжаем продолжать беседовать. Это говорит о том, что э, те произведения, которые прозвучали, они зацепили, они заставили задуматься. Ну и уже ждут книгу. Это приятно. Угу. На самом деле, в целом, все прошло очень и очень позитивно. Да. Ну, будем трохи отходить от этой тематики, чтобы было то заговор, как говорят, и знаем, что вы пришли до нас с не менее интересным проектом. Так, Дмитро? Мы знаем, что вы богато организуете социальных проектов. Что ж, чего разу? Да, действительно, сейчас у нас появилось желание поддержать такую тенденцию, которая, на мой взгляд, очень общемировая. Это различные марафоны. Но в этот раз мы решили организовать не марафон в таком чистом виде, когда нужно бежать куда-то, куда-то торопиться. Угу. Вот, Это марафон посвящен одной части, одной из частей тела человека. Загадково. Да. На yeah. самом деле это часть тела, талия. Человеча, жиноча, потому что я знаю, что это очень разные вещи, на самом деле, Да, так и есть. Начнем с женской талии. Почему женская? Потому что женщины, они больше как-то популяризаторы в семьях и в коллективах, зачастую, чем мужчины. Поэтому шансов больше прорваться. Итак, у нас есть желание, мы организовываем марафон «Стройное Запорожье». Почему все-таки талия? Я буквально вот со стороны все-таки, поскольку я занимаюсь больше вопросами питания и здоровья, uh -huh. поэтому с этой стороны несколько важных компонентов. Во-первых, у нас с вами сегодня появляется классная возможность быть впереди, можно сказать, планеты всей, да, там, uh -huh. а, впереди Украины, быть первым городом, в котором реализовался этот проект, потому что на самом деле объем а, талии – это один из факторов развития так называемого метаболического синдрома, где есть и сахарный диабет, и повышение артериального давления, и эндокринные нарушения, и целый-целый ряд Поэтому, если мы возьмем а, с вами под контроль всего лишь вот объем талии, то мы получим шикарный результат. Uh -huh. А кто, властно проводит цей марафон? Uh -huh. Я думаю, что вот Светлана поможет ответить Духого на да. Марафон-организация проводит, конечно же, общественно, инициатором является общественная организация «Современная территория здоровья». И очень приятно, что нас поддерживают городские власти, областные власти, потому что мы не только на Запорожье и на область выходим, популяризируем здоровый образ жизни. Нас поддерживает Запорожский областной центр молодежи. Нас поддерживает студенчество. Очень сейчас волна пошла замечательная, mm -hmm. мы рады, что именно молодежь нас поддерживает, потому что это будущее нашей страны, да, вот, поэтому, ну и, конечно же, частные инвесторы, частные спонсоры, за что им большое спасибо. Какая мета проведения этого марафона, что вы хотите показать этим? Я думаю, что самая главная идея этого марафона э, – это вот запустить э, общий процесс глобальный. Потому что, вот я эту статистику периодически напоминаю, интересный факт, что если в вашем окружении есть хотя бы один человек с избыточной массой тела, то шансы, э, шансы того, что у вас будет так тоже избыточная масса тела, повышаются на 33-35%. Uh -huh. То есть получается, мы все равно влияем. Да? Социум на нас влияет, мы влияем на социум. Поэтому запуск такого движения, где люди занимаются собой, где они начинают больше любить себя, лучше относиться к себе, потому что ведь у нас задача будет, это не просто физическая как бы, активность, это и рекомендации по питанию, и психологические аспекты, вот, и внешний вид. То есть это все в комплексе. Uh -huh. Светлана, до вас питание хочу поставить. Как, власне, будет выглядеть это все дійство? Это будет проект в те, на протяжении 55 дней. В нем mm -hmm. могут принять участие... А когда в... стартует? А, стартует 25 сентября в Дубовой роще. От, у нас будет проходить фестиваль э, «Современная территория здоровья» в Дубовке, mm -hmm. который называется. Именно там мы э, откроем марафон, ст, э, и участником его могут стать любые э, возрастные категории женского населения. Я думаю, что если мужчины подключатся, мы тоже будем очень рады. Но ну, в основном это женский проект. А, Итак, будет старт в Дубовке. Потом каждую неделю мы будем встречаться с участниками, те, кто захочет участвовать, зарегистрируются угу. а, в наших контрольных точках. У нас по городу будет 6 точек, угу. где девушки будут проходить э, взвешивание, замеры объемов и так далее. И каждую неделю на встрече с экспертами они будут... Э, Подводить итоги, что с ними произош... происходило. Естественно, там будет признание, вручение призов за их замечательный труд и, конечно же, рекомендации экспертов и домашние задания. На следующую неделю мы снова встречаемся, опять выделяем лидеров, дарим майки лидеров и так далее. А вот и все это будет заканчиваться 19 ноября. Тоже большим фестивалем, фестивалем Современная территория здоровья планируется провести в одном из крупнейших залов тоже города Запорожья. но об этом чуть позже. Но самое интересное, что марафон на этом не закончится. Лидеры групп, которые будут у нас по каждой неделе и по итогам марафона, мы им приготовили сюрприз. Для них будет тур выходного дня, для них будет лидерский слет. ну и конечно же для всех участниц мы, под, мы подарим а, новогоднюю фотосессию, mm -hmm. это уже под Новый год, да, чтобы все увидели свой результат, потому что марафон закончится 19 ноября, а через месяц, когда девушки будут продолжать выполнять домашнее задание, мы еще вот встретимся на фотосессии с теми, кто захочет. Дмитро, а вы что ожидаете от этого проекта? Я життя? думаю, что вот, э... В первую очередь, наверное, самое главное, что, я, что хочется, uh -huh. это хочется, чтобы у людей появилась легкость по отношению к себе, к занятию, к получению полезных привычек, чтобы на самом деле люди начали радоваться от своих изменений, заряжать окружающих людей этими изменениями. То есть, чтобы это вот происходило на одной волне. Причем самое главное, что я хочу сказать, это на самом деле марафон не, не только для тех, кто ну, где-то хочет усовершенствовать свою фигуру. Uh -huh. Это марафон для всех активных людей. И вот даже те кто как-то доволен своей фигурой и он просто хочет в это движение включиться и на него его тоже ожидают там за активность различные призы подарки то есть чтобы он тоже мог себя проявить в рамках этого проекта да, слив про экспертов. Кто будет экспертом и что он будет Ну да, раз уж я так основной организатор, как-то ага. вот инициатор этого всего внутри нашей общественной организации. Значит, среди экспертов у нас будут вот вопросы питания и здоровья будем обсуждать. То есть однозначно буду помогать разбираться с этим вопросом. Это в ключевых точках будут определенные моменты разбора там вопросов и так далее. Но в социальных сетях мы уже создали ресурсы и мы будем давать домашние задания, рекомендации. Обязательно обратную связь того, что делают наши участницы, то есть чтобы действительно у кого-то была возможность посмотреть, подсмотреть, а кто, у кого что происходит, да, то есть кто mm -hmm. сделал так, а кто mm -hmm. по-другому, чтобы варианты появлялись. Вот, а аспектами психологии и э, взаимоотношений будет заниматься Ирина Аксютина, mm -hmm. вот, которая тоже у вас неоднократно уже была в э, студии. Вот. Почему это важно? Да потому что на самом деле очень часто вот эти вот вопросы с фигурой, они возникают просто потому, что человек не может наладить связи с собой или с окружающими людьми. Поэтому точно так же определенные рекомендации, какие-то ключевые моменты и так далее будем выделять. Кроме этого, конечно же, физическая активность, физические нагрузки. То есть здесь будет тоже как бы, базовые рекомендации по этим всем моментам, но в итоге человек сможет добавлять там или менять как-то сам. То есть это своего рода конструктор, который сможет человек собрать сам. То есть где больше, где в меньшей степени уделить внимание. Вот. И, конечно, у нас будет еще специалист по вопросам красоты. Почему? Потому что все-таки девушки, и поскольку мы выходим в итоге там на ту же фотосессию и так далее, поэтому уметь за собой следить, как-то ухаживать, лучше выглядеть, это тоже важно А ось розкажіть, звідки взагалі з'явилася ця ідея? Це можливо якісь альтернативи, ви шукали альтернативи інших проєктів? Чи що? Звідки взагалі ця ідея? Ну, давайте тогда тоже, да, я отвечу на этот вопрос, потому что действительно она у меня родилась. А, идея появилась какая? Ну, видно, что есть тенденция к тому, чтобы следить за собой в обществе, да, то есть девушки, мужчины как-то потихонечку подтягиваются к этой тенденции. Вот. Но это пока или разрозненно, то есть или кто-то с экранов телевизоров как бы наблюдает, как у кого-то кого происходит, а я пока тут посижу, понаблюдаю. Может быть, что-то возьму на заметку. И ведь реально я знаю, что э, вот этот марафон, это не соревнование между участниками. Это соревнование самого с собой, со своими привычками, со своим отношением к себе и так далее. То есть вот эти все компоненты, они будут помогать человеку развиваться, и вот это вот стать звездой или стать каким-то э, примером для своего окружения. Это как раз вот это отношение к себе и к, тем, ну, к своим изменениям. На самом деле э, у Дмитрия есть секрет. Он хочет сделать стройным э, не только женское, но и мужское население э, города Запорожья. Ну а так как мужчины они заняты э, работой, э, не сильно устают, часу. да, им им просто некогда это сделать. То, конечно же, кто заботится о мужчине? Женщина. Если она будет знать, как привести себя в порядок, то она уже и подтянет своего любимого мужчину и будет будет строить вместе. Да, от насправді, якщо казати, то в принципі рекомендації, які ви даєте, вони не складні. Їх може дотримуватися кожен. Таке, от трохи, знаєте, ну можна сказати, безглузде запитання, як просто оці ці прості речі донести людям вкотре вкотре до того, аби вони почали а слідкувати а вот, э, это, за собою. Так якраз. Э... людей обычно включают в этот mm. процесс изменений тогда когда они видят что это не о них их волнует вот это командное командное mm -hmm. взаимодействие командный дух то есть вот этот марафон это как раз командное взаимодействие когда mm. они будут на ключевых точках обмениваться когда они будут в интернете видеть что а кто-то таки принял вот эту рекомендацию начал делать а потом на следующей ключевой точке оказалось что у него результаты есть mm -hmm. и mm -hmm. таким образом запускать это движение это своеобразный флэш-моб флэш вот такой вот здорового образа жизни в городе запорожье. Запоріжжя готові да. до цього. Я думаю, що туда. Ну і давайте Це ще раз нагадаємо, головне. де коли що відбувається, і як можна зареєструватися, чи потрібно реєструватися. Взагалом, уся ця процедура для того, аби прийняти участь у марафоні. Починається все 25 сентября, в воскресенье в парку «Дубова роща. 16.00. Зарегистрироваться можно уже на наших интернет-ресурсах а, решеточка, да, или как ну, вот тег. хэштег встроенное нижнее подчеркивание Запорожье. Запорожье. Угу. Да, или просто найти марафон, или просто хэштег СТЗ, и мы уже, нас можно найти. А, за, просто узнать информацию, ну а зарегистрироваться, уже узнать, там есть ключевые точки. За, регистрация считается, когда девушки пришли, сделали замеры, включились в процесс, заполнили анкету, то есть выявили свое намерение участвовать в этом. Вот. В Дубовой роще 25 сентября с 16.00 тоже это можно сделать. Uh -huh. вот. Там будут у нас тут ключевые точки, где это можно будет сделать. Все будет проходить на поляне Wi-Fi. Поэтому uh -huh. ждем, будет концертная программа, будут э, выступать э, сюрприз у нас от шоу Адреналин. У нас будет мастер-класс по зумбе, у нас будет такое тоже флешмоб за 5 минут, то есть вся поляна будет в движении, uh -huh. это будет позитивно. От Дмитрия мы ждем мастер-класс по диетическому. Питанию по приготовлению вкуснейших завтраков. Будет очень интересно. Приходите всей семьей, приходите компаниями, будет интересно. Ну, дякуємо, що завітали. Бажаємо вам успіхів у цьому проєкті. Думаю, дійсно збереться дуже така величезна кількість людей, тому що коли ще випаде шанс, безкоштовно послухати про здоров'я, про те, як можна там споживати, що потрібно споживати, що не потрібно споживати. Тим паче, ще й в добовому гаю можна непогано відпочити. Ну а поки що будемо переходити до наступної рубрики, яка має назву народний календар.